Всем приветик, на связи Викуся, и сегодня мы будем говорить, как эта штука у меня свистит. Вот пшикаю себе спокойно. Блин. Как обычно, вода на меня попадает. Ой. Вот представляете, пшикайте вы себе пшикалкой куда-то. Либо вот так вот вытираете, и она у вас начинает свистеть. Подобно. Короче, вот эту штуку мне мама купила. Я сказала. Ладно, всем пока. С вами была Викуся на связи.